Здравствуйте! В данном видеоматериале мы с вами рассмотрим некоторые возможности и функции роли врача. Давайте рассмотрим, какие поля в электронной медкарте заполняет врач. Для этого выбираем действие «Редактировать». Давайте рассмотрим, какие поля имеет вкладка «Обследование» в электронной медицинской карте. Во вкладке «Обследование» врачом назначается план обследования. В данной вкладке есть два поля, которые мы можем заполнить. Это «Добавить план обследования» и «Дополнительная информация». Выбираем необходимую для нас группу обследования. После выбора группы обследования анализа крови нам будет доступен список обследования. Далее щелкаем и выбираем необходимый для нас. Необходимо указать дату назначения анализа. При необходимости имеется возможность указать дату отмены или повтор анализа через определенное время. Как только заполнены все необходимые поля, нажимаем кнопку «Подтвердить». Давайте посмотрим, как использовать шаблон во вкладке «Обследование». Шаблон позволит вам сократить время добавления плана обследования. Допустим, мы добавили 3 обследования для пациента и хотим, чтобы в последующем мы использовали данный шаблон в один клик для других пациентов. Чтобы добавить список наших обследований к шаблону, сверху нашего поля нажимаем на строчку «Добавить к списку шаблонов». Появится окно формирования шаблона. В название шаблона мы вводим произвольное название, которое вы будете использовать в дальнейшем. В данном списке показаны, какие обследования будут добавлены в наш шаблон. Если нам необходимо добавить в шаблон еще дополнительное обследование, то это можно сделать, не закрывая окно, по следующей последовательности. Сперва вводим название шаблона, выбираем группу и список обследования. Вводим значение «Повторить через», «Добавить к шаблону». Как только вы все сделали, нажимаем «Сохранить изменения в шаблоне». Наш шаблон сохранен успешно. Теперь мы можем использовать его для назначения последующих обследований. Давайте используем наш готовый план обследования и добавим его в один клик. Шаблон, который мы создали ранее, будет отображен в поле «Готовые шаблоны». С помощью этих функций вы всегда сможете отредактировать или удалить ранее созданный шаблон. Нажимаем на стрелочку вниз, выбираем наш шаблон и нажимаем кнопку «Использовать». Мы успешно добавили наш шаблон. Теперь мы можем всегда его использовать для других пациентов, без необходимости постоянно добавлять каждое обследование поодиночке.